сегодня в выпуске. За прошлые сутки боевики 21 раз нарушили режим прекращения огня. Крымское счастье, Золотое и Троицкое под обстрелом. Начальник МВД Украины в Луганской области Анатолий Науменко о том, почему рота «Торнадо» подлежит расформированию. Общественные слушания по коммунальным тарифам в Лисичанске. В Станично-Луганском районе начали ремонт объектов соцкультбыта, которые пострадали от обстрелов. Почему жители поселка Новотошковка называют семейного врача Ольгу Янчевскую «железным человеком»? День Европы в пришкольном языковом лагере при Рубежанской школе номер два. В Луганской области по-прежнему напряженно. За прошлые сутки боевики 21 раз обстреляли позиции украинских военных неподалеку Золотого, Крымского, Счастья и Троицкого. Вчера с 14.00 со стороны оккупированного Калинова был обстрелян опорный пункт украинских военных рядом с селом Новозваренко. Стреляли со 120 и 82 миллиметровых минометов. В это же время из тех же калибров оккупанты полтора часа били по Троицкому. Еще через час самоходные артиллерийские установки противника ударили по 20-му блокпосту Нацгвардии. Сегодня ночи боевики на законы численних збройних формувань у районі населеного пункту Золоте використовували 120-мм міномет та Реактивну систему залпового вогню БМ 21 град. А з опівночі до 200 з напрямку окупованого Первомайська російські найманці нанесли артилерійський наліт з використанням самохідних артилерійських установок калібр 152 мм по оборонних позиціях Збройних сил України поблизу того ж золотого. Несмотря на інтенсивний огонь, у силовиків обошлось без потерь. українські воєнні нацгвардіїці добровольці держать оборону і строго придержуються мінських соглашень. На пресс-конференции в Северодонецке начальник ОМВД Украины в Луганской области Анатолий Науменко сообщил, что министр внутренних дел Украины подписал указ о расформировании роты «Торнадо». Через две недели формирование бойцов во главе с Николаем Цукуром, ныне забаррикадировавшийся на своей базе под Лисичанском, будет считаться незаконным. Один из заместителей командира «Торнадо», некий Цукур Николай, взял на себя ответственность миссии заявляет, что мы там забаррикадировались. Ну, баррикадируйтесь. Чем больше, тем лучше баррикадируйтесь. Ничего это не даст. А то, что не допустил туда следователей прокуратуры, это есть уголовное преступление. Из-за этого нужно будет отвечать. И никто ему не поможет. Однозначно никто. Свое отношение к действиям бойцов роты «Торнадо» высказали командиры тех батальонов, которые дислоцируются в Луганской области. Никто не имеет права узурпувати Якесь своє особисте право на патріотизм і на все решта. Ніякі заслуги вони не дають право нікому скоювати злочини. Ми були е, призвані, ми прийшли захищати свою державу, і головне, що нами рухає патріотизм. І дані дії, вони просто зробили, скажімо так, негативний відтінок, який ми не підтримуємо, ми не одобрюємо. В свою очередь бойцы «Торнадо» на своих страницах в социальных сетях пишут о том, что в насильственных действиях против мирного населения их обвиняют незаконно. По их мнению, причиной задержания Руслана Онищенко и еще семерых бойцов является их борьба с контрабандой. и на услуги жилищно-коммунального хозяйства в Лисичанске поднимут на 50%. Об этом говорили на общественных слушаниях. Их стоимость не менялась с 2008 года. За 7 прошедших лет все подорожало в несколько раз, говорит заместитель городского головы Олег Голуб. Мы приняли решение от тех тарифов, которые сейчас существуют добавить 50%, чтобы чуть-чуть помочь ЖЭКам, ну и соответственно это не ударило по карману жителей громады города Лисичанска. Чтобы как-то поняли нас жители громады о том что все равно ЖЭКам надо выжить если поднять на сто процентов это будет слишком много платить населению поэтому принято решение я думаю актуально и наш найден паритет 50 на 50 ну то есть должно должно это решение устроить всех представители домовых комитетов начальники жкх и жители города бурно обсуждали повышение тарифов и работу коммунальщиков я ничего никому не но все же поддержали такое повышение тарифов, при условии, что ЖКХ качественно будет выполнять свою работу. В принципе, подорожание будет порядка 40-50 копеек, что является более или менее приемлемой для громады, для жителей города. Люди готовы платить за повышение тарифов, но если они будут видеть адекватную работу ЖЕКа. Например, я вот сама убираю в подъезд, мы сами вкручиваем лампочки. Ну, то есть какие-то работы, которые должны проводить ЖЭК, то есть мы выполняем их, их сами. У коммунальщиков свои условия. Те, кто не платит, должны погасить долги. В прифронтовом Станично-Луганском районе уже приступили к ремонту за счет средств областного бюджета, школ и больниц, которые пострадали от обстрелов. В большей части из них пробиты крыши, стены, выбиты окна, разрушены системы отопления, вода и газоснабжения. У нас сейчас уже есть одна школа полностью готовая в Алуйске после восстановительных работ. На подходе центральная школа, на этой неделе будем заканчивать школа номер один в Станице-Луганской на квартале Молодежном. На подходе центральная больница и так далее, и так далее. То есть все эти объекты, которые касаются каждого человека. Также начинают ремонт многоквартирных домов, которые стоят на балансе сельских и поселковых советов. В первую очередь в таких домах будут латать крыши и стены. А вот с частными жилыми строениями ситуация пока не ясная. По индивидуальному жилью, к сожалению, пока никакого решения еще нет. И поэтому по индивидуальным жилым домам вот. Пока еще ничего не производится за счет средств бюджета. На данный момент владельцам таких домов помогают со строительными материалами для ремонта Международный Красный Крест и благотворительные фонды. Всего в Станично-Луганском районе от обстрелов пострадало более двух с половиной тысяч жилых домов. при фронтовом поселке Новотошковка живет и работает железный человек. Так местный житель называет своего семейного врача Ольгу Янчевскую. Трудовой стаж в поселковом свыше 30 лет. Во время боевых действий, когда мины и снаряды рвались во дворах живых домов, вынося оконные рамы, разрушая крыши и унося человеческие жизни, она работы не бросала. Под обстрелами не то что шла, а бежала даже. Чтобы спасти людей? У нас хороший врач Ольга Семеновна. Это железный человек. Она в любую минуту она она приходит людям на помощь. Сердце, сердце помогает. Там. Она у нас профессионал. Как рассказывает Ольга Семеновна, с началом обстрела сбежали все. Заведующая старшая медсестра. И шести медсестер осталась только одна. С ней Ольга Семеновна и лечила больных и помогала раненым. Немножко перестреляют, и мы бежим, быстренько бежим, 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 оказываем помощь и опять бежим. Медсестра боялась, Ольга Семеновна, я боюсь мол, идти. Ну, говорю, нет, все равно ж нам же надо. Страха за свою жизнь не было, говорит Ольга Семеновна. Не думала о том, что под обстрелом можно либо остаться инвалидом, либо погибнуть но ну, наверное, в крови у нас это чувство того, что надо это делать. Понимаете, в этот момент, может быть, я и не помню, что я там чувствовала. Я знаю, что мне надо подойти, оказать помощь больному. Упала бабушка, сидит в погребе, видимо, поломала ногу. Надо что-то же было делать. Именно, понимаете, такой острый случай, не то, что она просто заболела там гриппом. Надо было идти. Начали, ну, прям сильно начали стрелять пришлось мне по над домами, по над заборами идти, ну где бегом, где где так быстренько шла, да вот вчера буквально подорвался дедушка, подорвался на дальней кренице на э, мине или на растяжке, на какой-то мине, но видимо мина была небольшая и дедушка этот пришел сам домой, приходит ко мне сын и бабка его приходит, то есть он дед подорвался, я уже думаю, это серьезное дело. Ну, конечно, пришла там небольшие, две-три раны, три раны небольшие, и штук пять маленьких ранок. И пришлось мне и ногу в двух местах бинтовать, и грудь бинтовать пришлось. Сколько таких перевязок было сделано? Сколько им спасло жизни? Ольга Семеновна ответить затрудняется. Говорит, счет идет на многие сотни. В Радужном городке, а это пришкольный языковой лагерь при Рубежанской школе номер два День Европы. Дети активно готовились к его проведению. Почти 100 ребят младшего и среднего школьного возраста начали его с вот такой веселой зарядки. Каждый отряд выбрал по жребию какую-то страну из Европы, из состава стран Европы и представляет эту страну. Например, вот в этом классе школьники подготовили рассказ о Франции. Здесь ребята учатся наносить боевой раскрас индейца и, соответственно, рассказывают об Америке. А в этой аудитории изучают традиции и культуру Ирландии. Сегодня день Европы. Мы представляем страну Ирландию. У нее есть народные танцы, на ее эмблеме есть э, три три, трехлистник. Даже самые маленькие первоклашки, которые знают всего несколько иностранных слов, подготовили небольшой спектакль на английском языке. Разговариваем с маленькими артистами. Как тебя зовут? is зовут My name is Тимур. Нравится на английском языке заниматься? Да. Педагогам радужного городка удается соединить активный отдых, позитивные эмоции и креативные идеи детей.